Здоровый и спокойный сон является важнейшим условием для восстановления и источником энергии для организма человека. Устройство против храпа SL70 от Boirer поможет вам и вашему партнеру обеспечить комфортный сон и бодрое начало дня. В этом видео мы хотели бы дать вам несколько рекомендаций по использованию устройства против храпа Boirer SL70. Перед первым использованием зарядите прибор на протяжении не менее 3 часов. Затем загрузите бесплатное приложение Boirer Sleep Quiet в Apple App Store или Google Play. Установите соединение с прибором. Для этого на устройстве против храпа нажмите кнопку «Включить-выключить» и удерживайте ее нажатой в течение 3 секунд, до тех пор, пока индикатор работы не начнет мигать. Для оптимального прилегания к уху выберите вкладыш подходящего размера. Наложите устройство на ухо и поверните вкладыш так, чтобы отверстие было направлено в сторону слухового прохода. Теперь вы можете ложиться спать, как обычно. После пробуждения активируйте Bluetooth на вашем смартфоне, чтобы перенести записанные данные в приложение Boirer Sleep Quiet. Для отключения прибора удерживайте нажатой кнопку «Включить-выключить» в течение 3 секунд. Короткая вибрация подтверждает успешное выключение устройства. Соблюдайте правила техники безопасности и следуйте руководству по применению аппарата. Здоровый сон крайне важен для организма. Чем спокойнее будет ваше засыпание, тем лучше продлится ваш отдых и тем бодрее для вас будет начало нового дня с устройством против храпа SL70 от Boirer.